Шел 2023 год, а российскому покупателю предлагается ГАЗ-21. И это не первоапрельская шутка 63-го года, это наша действительность. Ну, ладно уж, москвичи, не орите, сейчас начнете говорить, что вы там Евро-2 не хотите видеть в Москве. Подождите чуть-чуть, будет у нас и Евро-3, говорят, через пару недель. А главное, к лету появится нормальный Евро-5, и тогда это будет называться ГАЗ-51.